Вот. Всем привет! Мы продолжаем, несмотря ни на что, нашу школу археологического мастерства. Меня зовут Маринова Саша, я боец 2019 года, и сегодня я вам расскажу про такую важную часть быта на сезона, как палатки и костер. Самое первое, когда вы приезжаете в экспедицию, что вам нужно сделать? Вам нужно поставить палатку, обустроить свое жилище на целый месяц. К этому нужно вопросу подойти очень продуманно, потому что если, допустим, у вас будет какая-нибудь кочка под спиной в палатке, ваша спина через месяц вам спасибо точно не скажет. Поэтому мы внимательно смотрим на рельеф, на месте, где вы собираетесь расположить палатку. Если не получается устранить какие-то неровности, нужно их как-то сгладить. Например, если есть возможность, нужно подложить сено или хвойные ветки. Короче, делаем все, чтобы было максимально ровным. Если нам не удается избежать наклона, нужно расположить палатку таким образом, чтобы ваша голова была выше ваших ног. Также очень желательно вокруг палатки сделать ров на случай, если будет сильный дождь, чтобы вода стекала туда. Располагаем ноги к выходу, чтобы заносить как можно меньше грязи. Очень важно следить за чистотой в вашем жилище. Помните, что вы живете не одни, и нужно свои вещи класть на свои места, чтобы у вас с вашим соседом ничего не путалось, и вы всегда могли найти все, что вам нужно. Еду лучше не оставлять в вашей палатке, так как на нее могут сбежаться различные животные, начиная от маленьких мышек до медведей и других отрядников. Так что лучше свою еду положить в общую хозпалатку. Как показывает практика, мышей ничего не останавливает, они могут прогрызть путь через палатку к вашей шоколадке. Не забываем проветривать и просушивать ваши спальники. Очень неприятно спать в чем-то влажном. Также мы не сорим вокруг палатки, соблюдаем чистоту, избавляемся от оберток и различных огрызков. И очень важно взять с собой веревку для сушки белья, причем веревка вам может пригодиться для других целей, так что берем ее в расчете на себя и своего товарища. И также очень было бы круто взять с собой прищепки на случай, если будет сильный ветер, чтобы ваше белье никуда не улетело. Также очень важная часть быта – это костер. На костре мы готовим, у костра мы сидим по вечерам, он с нами ежедневно и очень много. Что же можно или не можно делать с костром? Во-первых, когда мы добываем дрова, надеваем рукавички и одежду с длинным рукавом, чтобы не было занос и всяких неприятностей, связанных с этим. Очень важно, когда ты дежурный или ты подходишь к котлу, надевать рукавички. Самое элементарное, во-первых, чтобы не обжечься, ну и также, чтобы не запачкаться сажей. Не рекомендуется выбрасывать пластик и полиэтиленовые пакеты в костер. Во-первых, мы бережем нашу природу, а во-вторых, мы бережем окружающих людей от едкого дыма и от неприятных запахов. Естественно, запрещено держать рядом с костром горючие вещества или какие-то материалы, которые имеют свойство тлеть, плавиться и различные взрывчатые вещества. Нужно очень тщательно ликвидировать костер, следить, чтобы не оставалось горящих углей, чтобы не пошел пожар. Когда вы уходите спать или в лагере никого не остается и никому не нужен костер, то нужно обязательно проследить за тем, что огонь потух. Запрещено разводить костры близко к зарослям сухой травы и кустарника, так как даже маленькая искорка может начать большой пожар, который потом будет и не потушить. Когда мы идем на костровое отрядное место, мы обязательно берем с собой ведро воды, а лучше и не одно, чтобы всегда была возможность все за собой потушить.
Так что, ребята, бережем природу, бережем себя. Надеюсь, это видео было для вас полезным и интересным. Продолжайте смотреть наши уроки. Подписываемся на канал Архонта, ставим лайки, нажимаем на колокольчик обязательно. Увидимся на следующих уроках. Спасибо за просмотр. Берегите себя, своих близких, здоровья в этот непростой период. Всем пока!